Thank you.
Krishna Gopa Gopanath, Shyamakunda Radha Kunti Giri Gopanath ki, Jai. Shri Vrindavan Dham ki, Jai. Mayapur Dham ki, Jai. Ganga Mayi ki, Jai. Muni Mayi ki, Jai. Tulsi Devi ki, Jai. Bhakti Devi ki, Jai. Sankirtan Yajna ki, Jai. Harinam Sankirtan ki, Jai. Samaveta Bhakti Vrinda ki, Jai. Gopi. Hare Slava Sabhasha Supreme, Slava Sabhasha Supreme, Slava Sabhasha Supreme, Slava Shikra Vishikra. I've been speaking from teachings of Queen Kunti. Я давал лекции по молитвам царицы Кунти. I've been speaking from one verse and one commentary from Srila Prabhupada actually for the last week. На протяжении последней недели я читал один комментарий Шрилы Прабхупады к одному из стихов из молитвы царицы Кунти. And I'm going to continue speaking from that this evening. Я собираюсь продолжить чтение. And I'll try to share some of the things that Srila Prabhupada has spoken about with all of you. И постараюсь поделиться с вами всем тем, чем-то, что говорит в своем комментарии Шрила Прабхупада. It is a very beautiful verse. Прекрасный текст. Everyone here? Все могут слышать. Переводчик громче.
Hare Krishna. Слышно сейчас? Без этого не слышно. Не слышно. Hare Krishna. Hare Krishna. Krishna Krishna. Hare Hare. Hare Rama. Hare Rama. Hare Hare Krishna. Hare Krishna. Krishna Krishna. Hare Rama. Hare Rama. Hare Hare. Да просто пробу будет ближе говорить в микрофон и будет слышно. Ближе некуда уже. Хорошо, нет. Хари Кришна. Чуть ближе держите его. Да. Это шур 58. Хари Кришна, Хари Кришна, Кришна, Кришна. Кришна. Так лучше? Да. Здесь люди тоже не знают. Не хочет. Там. Это важно. Хари Кришна. Но не ты, не важно. Хари Кришна, Хари Кришна, Кришна, Кришна. Да, включи, So I'm going to read the Sanskrit first, and then the translation. Сначала я прочитаю санскрит и перевод. And then I'm going to continue in the commentary where I was last reading. Чтение комментариев с того момента, на котором мы остановились в прошлый раз. Намо кинчана витая нивита гуна вритае атма рамая шантая кайвалья патае намаха. My obeisances are unto you, who are the property of the materially impoverished. You have nothing to do with the actions and reactions of the material modes of nature. You are self-satisfied, and therefore you are the most gentle and are master of the monists. И вот о богатство материально нищих я склоняюсь перед тобой. Ты не имеешь никакого отношения к действиям и реакциям гун материальной природы. Ты черпаешь удовлетворение в самом себе, и потому ты самый умиротворенный, ты господин монистов. So I'm going to start reading. Just after Mother Yashoda. No, I'm going to read that poem. Because we are part and parcel of Krishna, and continue from that. Because we are part and parcel of Krishna. You have it? Mm-hmm. Because we are part and parcel of Krishna, who has full freedom, we too have full freedom, although the quantity of that freedom is quite minute. Поскольку мы неотъемлемые частицы Кришны, того, кто обладает полной свободой, мы и тоже свободны, но наша свобода ограничена. Although the quantity of salt in a drop of seawater is not comparable to the quantity of salt in the ocean, the chemical composition of both the drop and the ocean is the same. Хотя в капле морской воды количество соли гораздо меньше, чем в океане, ее химический состав в обоих случаях одинаков. Similarly, whatever we have in a minute quantity is present in its fullness in Krishna, Janmadhyasya Yata. Аналогичным образом, все, чем мы наделены в небольшом количестве, во всей полноте присутствует в Кришне, Janmadhyasya Yata. For example, we have
a propensity to steal, to take things that belong to others. Например, некоторые люди склонны к воровству, то есть берут то, что принадлежит другим. Why? Почему это происходит? Because Krishna has the same propensity. Потому что эта наклонность обнаруживает Кришна. Unless the propensity to steal is present in the absolute truth, how can it be present in us? Не будь она присуща абсолютной истине, откуда бы ей взяться у нас? Krishna is known as the butter thief. Все знают, что Кришна был воришкой, крал масло. But Krishna's stealing and our stealing are different. Однако воровство Кришны и воровство, с которым мы сталкиваемся в материальном мире, не одно и то же. Because we are materially contaminated, our stealing is abominable. Whereas on the spiritual, absolute platform, the same stealing is so nice that it is enjoyable. Поскольку мы осквернены материей, наше воровство отвратительно, тогда как на духовном, абсолютном уровне. То же самое воровство так прекрасно, что доставляет наслаждение. Mother Jasoda therefore enjoys Krishna's activities of stealing. Поэтому мать Ишода испытывала наслаждение, когда Кришна воровал у нее что-нибудь. This is the difference between material and spiritual. В этом разница между духовной деятельностью и материальной. Ом агьяна тимарандасья гананджана шалакая чакшу онлинитам нина тазмай ши юрдеймаха мукам куротам пурвачалам мукам куроти вачалам панглам бангая тейгалим якрипа тамахам ваде ши гурум дитананам Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prasaya Bhutale Shrimati Bhakti Vedanta Swami Namaste Saraswati Devi Gauravani Prachyate Nirvishesha Shunyavadi Vipashya Hare Shatane Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shiradaya Gavatara Shivasi Gauravata Vrinda Hare Krishna, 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 Hare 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 Rama, Hare Rama, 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 Hare Hare So, all of these prayers are about Krishna. Все эти молитвы посвящены Кришне. And therefore, Srila Prabhupada's commentary also speaks about Krishna. И поэтому в комментариях Шрила Прабхупада также говорит о Кришне. And by hearing his commentaries, we learn more about Krishna. Слушая комментарии Шрила Прабхупады, мы узнаем о Кришне больше. It is important to learn what is the difference between Krishna and ourselves. Очень важно понять разницу между нами и Кришной. And Srila Prabhupada actually put a lot of energy into this. И Шрила Прабхупада неустанно объяснял нам эту разницу. And trying to help us understand what is the difference between Krishna and ourselves. Он пытался понять нам, объяснить нам, что, в чем заключается разница между нами и Кришной. But he also helped us to understand what are the similarities between Krishna and ourselves. Но он также пытался объяснить нам сходство, то, что роднит нас с Кришной. Because both the similarities and the differences have to be understood. Потому что нужно понять и то, и другое, и сходство, и различия. Sometimes people try to place the emphasis on similarities. Иногда люди подчеркивают сходство между Кришной и нами. And therefore they try to come to some conclusion that actually there's no difference between Krishna and me. И приходят к выводу о том, что между Кришной и мной нет никакой разницы. And therefore, especially those who do not know Krishna, they come to the conclusion that actually Krishna is just a manifestation of the Supreme, which is ultimately void and impersonal. И поэтому они приходят к ложному выводу о том, что Кришна — проявление некой божественности, которая в конечном счете безлична или пуста. They think that the absolute truth is impersonal. But he accepts a physical body made of material ingredients. Они думают, что абсолютная истина в конечном счете безлична, но она принимает тело, созданное из материальных элементов. Although Krishna clearly states to Arjuna, such persons who think this way are less intelligent. Хотя Кришна ясно говорит Арджуне, что такие люди, те, кто думают так, глупы. He said they think that I was impersonal before,
And now I've accepted a body. Эти люди, говорит Кришна, думают, что раньше я был безличным, и теперь принял это тело. But they do not know me as I am. Но они не знают меня по-настоящему. Krishna also says, fools deride me when I descend in this human form. Кришна также говорит, что глупцы высмеивают его, когда он не сходит в этот мир. They do not know my transcendental position and my supreme dominion over all that being. В человеческом облике они не знают высшего положения Кришны, его высшей власти над всем сущим. So, whenever Srila Prabhupada elaborates upon Krishna's qualities, he helps us to understand how there are similarities, but how also there's differences. Поэтому, когда Шрила Прабхупада объясняет нам качество Кришны, он подчеркивает как единство между нами, так и различия. And here, this paragraph that we just read is a very perfect example of how Srila Prabhupada is describing the similarities and also the differences. В этом параграфе Шрила Прабхупада также совершенно образом делает и то, и другое, подчеркивает и единство, и отличие. He says that in the beginning of this paragraph, that because we're part and parcel of Krishna, who has full freedom, we too have full freedom. Шрила Прабхупада говорит в самом начале этого параграфа, что поскольку мы неотъемлемой частицей Кришны, которая отличается полной свободой, мы также имеем свободу. Just as the tiny drop of water in the ocean has the same qualities as the whole ocean. Точно так же, как крошечная капля в океане имеет те же самые свойства, что и весь океан. But the quantity is different. Однако они отличаются по качеству, по количеству, прошу прощения. We cannot say that the quantity of water in the drop is the same as the quantity in an ocean. Мы не можем утверждать, что количество воды в капле равно количеству воды в океане. So because Krishna, he is independent, we also have independence. Поскольку Кришна независим, мы также имеем независимость. Krishna is supremely independent, we are minutely independent. Кришна в высшей степени независим, а мы в крошечной степени независим. Being supremely independent, Krishna can do whatever he wants. И будучи совершенно независимым, Кришна может делать все, что захочет. And there are many verses which explain this position about Krishna. Это положение Кришны описывается в многих стихах. Natasya karyam karanam cha vijayate tat samasta vijikastra dishate parasya shaktiya vividhaya vishyute svabhavati gyana malakya cha. For Krishna, there's no one who is equal to him, no one who is greater than him. В этом стихе говорится, что нет никого равного Кришне, нет никого превосходящего его в чем-то. For Krishna, there is nothing that he has to do. И нет ничего, что Кришне нужно делать. Because everything is done through the manifestation of his multifarious energies. Поскольку все вершится проявлением его различных энергий. Parasya shaktiya vividhaya vishyute. So therefore, Krishna has nothing he has to do. Поэтому у Кришны нечего делать. Therefore, because there's nothing he has to do, he's independent. И поскольку у Кришны нет какой-то деятельности обязательной к исполнению, он независим. We can very easily understand by our own experience. И мы можем на собственном опыте понять. That if there was nothing we had to do, then we would do whatever we wanted. Если бы нам не нужно было делать какие-то вещи, какие-то обязательные к исполнению обязанности, то мы делали бы то, что хотим. Так ли? The many things we have to do. Есть очень много вещей, которые нам нужны, которые мы обязаны делать. Что-то случилось? Что случилось? Выключить концерт? Нет, на вас нужно оставить. Нет, можно отключить. Не нужно, пусть он работает. Не-не, дайте сюда, его надо включить просто. Работает? Не работает. Не работает кондиционер, да? Не работает. Хотят сделать, чтобы работал. Да, давайте. Побольше. Дима, включите его. А? Мата же возьмите, включите. Не-не, это вы выключите. Выключайте нам. What
We're not supreme controllers. Ведь мы не верховный управляющий. Так точно. Верховный управляющий. They get found with remote control. Нам приходится пользоваться пультом управления. Не работает. So we said that if we had nothing we had to do, then obviously we could do whatever we want. То есть мы сказали, что если бы не было какой-то каких-то обязанностей, у нас мы бы делали то, что хотим. There'd be no restrictions. Очевидно, не было бы никаких ограничений. We have a physical body, which demands that there are many things we have to do. У нас есть физическое тело, которое требует от нас каких-то вещей, превращающихся в наши обязанности. We have to maintain it. Нам нужно поддерживать материальное тело. We have to maintain bodies of others who are dependent on us. Нам также приходится поддерживать тела тех, кто зависит от нас. And there are consequences if we don't. И существуют последствия отказа от выполнения этих обязанностей. And because we know what those consequences are, we feel compelled to do these things. И поскольку мы знаем, каковы будут последствия, мы чувствуем, что вынуждены заниматься выполнением наших обязанностей. Because we're trying to avoid adverse consequences. Потому что мы пытаемся избежать неблагоприятных последствий отказа от этих обязанностей. So because we know what adverse consequences come when we don't do the things that we're supposed to do. И поскольку мы знаем, каковы будут негативные последствия отказа от выполнения наших обязанностей. Not only for the maintenance of our own bodies, but to satisfy the demands of others. Не только касающиеся поддержания нашего тела, но также и осуществления запросов других людей. There are also consequences if we don't satisfy the demands of others that we are obliged to. И также есть последствия, которые придут к нам, если мы будем отказываться выполнять запрос людей, которым мы чем-то обязаны. Therefore, our life is composed of many activities or things that we have to do. Поэтому наша жизнь состоит из многих видов деятельности, обязательных к исполнению, обязанностей. But if we didn't have to do all of those things, then there may be a lot of things that we would like to do. Однако, если нам не приходилось заниматься всеми этими видами обязанностей, тогда было бы много вещей, которые бы нам просто нравилось делать. But we can't do them as much as we want to do because we have too many other things that we have to do. Но мы не можем уделять таким приятным нам вещам достаточно времени, потому что есть очень много обязанностей, которые нам приходится выполнять. So that is our nature. Вот в этом заключается наша природа. We are dependent. Мы зависимы. We are dependent. That is our nature. Мы зависимы, и в этом заключается наша природа. We are not self-sufficient. Мы не являемся самодостаточными. If we were self-sufficient, why would we need this air conditioner? Если бы мы были самодостаточны, зачем нам нужно было включать кондиционер? We're not self-sufficient. Мы не самодостаточны. We need this machine to inject some cool air into this room, or otherwise we're all going to get pretty hot. Нам нужна вот эта машина, этот аппарат, чтобы наполнить эту комнату холодным воздухом, иначе мы все запаримся. Krishna is self-sufficient. Также Кришна является самодостаточным. He has everything he needs. У него есть все, в чем он нуждается. Not only does he have everything he needs, but he doesn't have to do anything for anyone. Не только у него есть все, в чем он нуждается, но ему не нужно делать ничто никому. As we said in this verse, in the very beginning of the verse, for Krishna, there's nothing that he has to do. Как мы сказали, прочитав этот текст и комментарий к нему, нет. Это текст, который мы сейчас привели, процитировали. У Кришны нет никаких обязанностей к исполнению. There's nobody equal to him. Нет никого равного ему. Nobody greater than him. Нет никого более возвышенного, чем он. So, if you're the supreme person, really you're not answerable to anybody. То есть, если вы высшая личность, верховная личность, то вам не придется бежать ответ. You can do just what you want to do. Вы просто можете делать все, что вам заблагорассудится. And who's going to create problems for you if you don't do it?
И даже если вы не будете что-то делать, кто вам посмелится какие-то последствия за это нарезать? Krishna didn't become God because he was voted into office. И Кришна не стал Богом, потому что его выбрали общим голосованием на положение Бога. And if he doesn't do what the people want him to do, they're going to revolt against him and drag him out of office. Ему не грозит революция, если вдруг он не будет выполнять те обязательства, которые взял перед людьми, выбравшими его, и его не заставят покинуть его офис преждевременно. Nobody established Krishna's supremacy. You put him there. Никто не наделял Кришну этим высшим положением, никто не утверждал его в этом, на этом посту. And Krishna doesn't have to worry about losing votes if he doesn't satisfy. И Кришне не нужно бояться потерять рейтинг, популярность, если он не будет удовлетворять всех тех людей, которые. Why? Почему? Because he's God. Потому что он Бог. He's the supreme being. Он высшая личность. So therefore, one of the fundamental differences between Krishna and us is that he's God and we're not. Поэтому одна из фундаментальных разниц между нами и Кришной заключается в том, что мы, что он Бог, а мы нет. We have to accept that. И мы должны с этим смириться. Very fundamental difference between. Это фундаментальная разница между Кришной и нами. He's always was, is now, always will be. Он всегда был Богом, всегда остается Богом и всегда будет Богом. He told Lord Brahma when he revealed knowledge within the house, the heart of Lord Brahma, he said, "O Brahma, it was I that existed before everything was created. It is I who is existing now, and when everything is annihilated, it's me who will continue to exist." Он сам об этом сказал Господу Брахме, знай, Брахма, что до возникновения материального мира существовал только я. Сейчас существует только я, и после уничтожения материального мира также останется существовать только я. And Lord Brahma, in his prayers to Krishna, says, Ishwara Parama Krishna Sachit Ananda Vigraha Anadi Ardya Govinda Savakarana Karana. Krishna is the supreme controller. He has an eternal body full of bliss and knowledge. И в этой молитве Господа Брахмы, Брахма Самхите, говорится, что Кришна – высшее существо, верховный повелитель, тело его исполнено вечности, знания и блаженства. The original primeval person, he is the cause of all causes. Он изначально личность и причина всех причин. So, therefore, Krishna is supremely independent. Поэтому Кришна отличается высшей степенью независимости. And he can do whatever he wishes to do. И он может делать все, что он пожелает. We are also independent. Мы также независимы. But we're minutely independent. Но наша независимость крошечная. Why am I? Are we minutely independent? Почему мы независимы только в крошечной степени? Because we have a choice. Потому что у нас есть выбор. And that choice is we can serve Krishna or serve Krishna's external energy. Выбор этот таков: мы можем выбрать либо служить Кришне, либо служить внешней энергии Кришны. That's our choice. В этом наш выбор. Krishna never comes under the influence of the external. Кришна никогда не попадает под влияние внешней энергии. But because we're tiny spiritual sparks, we can come under the influence of the external. И поскольку мы являемся крошечными духовными искрами, мы можем попасть под влияние внешней энергии. That is another difference between Krishna and us. В этом еще одна разница между Кришной и нами. Just like the sun creates the clouds, but the clouds don't cover the sun. Например, солнце порождает облака, однако облака не могут скрыть солнце. Cloud covers our vision of the sun. Нет, облака скрывают лишь наше видение солнца. But if we go up a little bit in the air, we'll see there's no clouds covering the sun. Однако стоит нам подняться немного повыше в воздухе, и мы увидим, что облака не закрывают солнце. So Krishna also creates this external energy. Кришна таким образом же создал эту внешнюю энергию. It's his energy. Это его энергия. And it works according to his direction. Эта энергия действует в соответствии с его планом. And that energy can cover us. Эта энергия может скрыть нас. But it doesn't cover Krishna. Она не способна скрыть Кришну. He is always transcendental to this energy. Он всегда остается трансцендентным по отношению к этой энергии. Krishna says that I am always above these three modes of material energy. Кришна говорит, что я всегда нахожусь за пределами любой материальной природы. Which is very difficult to overcome. И эта энергия очень сложно преодолеть. He says, but if you surrender unto me, you can very easily cross beyond this. Однако Кришна говорит, если ты предашься мне, ты сможешь с легкостью преодолеть влияние этой материальной природы. Why does it become so easy? Почему это становится таким простым?
Because Krishna is the controller of the material energy. Потому что Кришна повелевает материальной энергией. We are not the controllers of the material energy. Не мы. We cannot. If the electricity goes off, we can't make this room more cold. Если, например, погаснет свет, то мы не сможем никак охладить эту комнату сами. We have very limited control. У нас есть очень небольшая возможность влиять на ход событий. We cannot control the material energy because if we did, we probably wouldn't be growing old. Мы не можем влиять на материальную природу, потому что если бы мы могли влиять на нее по-настоящему, то мы бы, наверное, не старели бы никогда. Everybody prefers youth over old age. Всем нравится юность больше, чем старость. But who's been able to overcome it? Но кто в состоянии преодолеть влияние старости? We can't control. Мы не можем. Мы можем контролировать материальную природу. So, but Krishna can. Но Кришна может. Krishna is, because he's the supreme controller, he also controls the external energy. Поскольку Кришна верховный повелитель, он также повелевает и внешней энергией. Therefore, although we have independence, our independence is very small. Поэтому хотя in comparison to Krishna's у нас есть независимость, эта независимость чрезвычайно крошечная, особенно по сравнению с независимостью Кришны. We can either choose to serve Krishna, and by so doing, then Krishna says, "I'll release you from the clutches of this material energy." Мы можем, например, выбрать служить Кришне, и если мы будем поступать таким образом, то Кришна обещает, что он избавит нас от влияния тисков материальной энергии. Srila Prabhupada would oftentimes quote the verse. Devashi bhutapta ninam patinam nam kinkaro nayam anicharajan savatmar yasharana sharanam kuto mukuntam parahichikartam. That anyone who completely surrenders to Krishna, he's no longer a debtor. Srila Prabhupada часто цитировал этот стих, в котором говорится, что человек, предающийся Кришне, уже никому ничего не обязан. Nor is he obliged to anyone else. И он никому ничего не должен. Not the sages, nor for forefathers, nor humanity, no kinsmen, people in general, demigods, ни мудрецам, ни прародителям, ни обычным людям, ни другим живым существам, ни царям, ни полубогам. So, Prabhupada would many times quote this verse from Srimad Bhagavatam. Шрила Прабхупада очень часто цитировал этот стих из Шримад Бхагаватам. That if we surrender to Krishna, then we also won't be implicated for things that we don't do. Если мы предаемся Кришне, то на нас также не будут влиять последствия вещей, которые мы совершаем. If we don't surrender to Krishna, we're implicated. Но если мы не предаемся Кришне, тогда мы будем нести последствия за эти поступки. Because as soon as we take our birth in this world, we're indebted. Потому что как только мы рождаемся в этом мире, мы сразу рождаемся с долгом. Because we're not self-sufficient. И рождаемся в долгу, потому что мы не являемся самодостаточными. We're indebted to the demigods. They provide air, sun. Мы в долгу перед полубогами, которые поставляют нам воздух и воду и солнечный свет. We're indebted to our forefathers. А также прародителям. We're indebted to humanity, society. И человечеству в целом. We're indebted to so many other members of society. Мы также имеем определенный вид долга перед индивидуальными членами этого общества. We're indebted because we're not self-sufficient and because we need these things for maintenance of these bodies. We have to pay our debts. Мы в долгу перед ними, поскольку мы нуждаемся в их услугах для того, чтобы поддерживать наше тело, то нам нужно также расплачиваться по счетам. If you don't pay your debts and you owe a lot of money, then somebody's going to turn off the electricity, somebody's going to turn off the water. Если вы, например, не платите по счетам, и если вы не платите за коммунальные услуги, то рано или поздно отключат вам и свет, и воду. We were just recently staying to make sure that they were making payments for all the water they were using. Мы недавно жили в одном доме, и люди стали проверять счетчик, чтобы следить за тем, что те, кто живет в этом доме, платят по счетам. If you don't pay, turn it off. Если вы не платите, сразу и отключают. They do this many places in America. It's very popular. В Америке это очень распространенное явление. People earn so much debt. Поэтому люди живут в долгу там, в Америке. You can't pay your mortgage, they just take away your home. Если вы не можете платить за недвижимость, за ипотеку, тогда люди забирают у вас ваш дом. Many people were very wealthy just 5 years ago and bought huge homes because the economy was booming. Например, 5 лет назад, когда экономика процветала, многие люди купили себе большие дома. And now they can't even
make payments on their homes. Они очень были богаты, но сейчас они не могут платить по счетам за этот дом. They're moving into their cars, sleeping in their cars. Переселяются в машины и живут в машинах. Happening all over America. Это происходит по всей Америке. 5 years ago they were sitting on top of the world. 5 лет назад они сидели на вершине мира. Now they're sleeping in their cars. А теперь спят в машинах. Don't pay your debts. They took it away. Не платите по счетам, у вас забирают то, что вы задолжали. So, therefore, there's many things we have to do. Поэтому мы должны делать очень много разных вещей. Because we're not self-sufficient. Потому что мы не самодостаточны. But Krishna says, if you surrender to me, you don't have to worry about any of your debts. Но Кришна говорит, если ты предашься мне, то тебе не нужно беспокоиться о всех этих видах долга. Now, don't take this out of context, please. Но, пожалуйста, не вырывайте это утверждение из контекста. Everyone would really be very happy to hear, oh, I'm going to surrender to Krishna, I'm not going to pay any of my debts. Это наверняка многим бы понравилась эта идея. Вот предашься Кришне, все, и можешь по счетам и по долгам теперь не платить. It's a good way to get out of all my debts. Just surrender to Krishna. Хороший способ рассчитаться со всеми своими долгами. Просто предаться Кришне. The problem is what we do to surrender to Krishna. And call it surrender to Krishna. Но проблема в том, что иногда то, что мы называем преданием Кришне, далеко не является таковым. Point is one who really surrenders to Krishna. То есть нужно по-настоящему предаться Кришне. Really surrenders to Krishna means totally dependent on Krishna. Полностью предаться Кришне означает целиком полностью полагаться на Него. And never pointing the finger at anyone else and saying, why aren't you doing this for me? Никогда не указывать пальцем на других, говоря, ты почему не делаешь этого для меня? That's somebody who surrendered to Krishna. Это по-настоящему преданный Кришне. We have so many people who say they surrendered to Krishna, but in name only. Есть много людей, которые заявляют, что они предались Кришне, но это лишь на словах. I've surrendered to Krishna. Why aren't you giving me? Я уже предался Кришне. Почему ты мне не даешь то, в чем я нуждаюсь? That's what surrender to Krishna. Это что, преданность Кришне? It's surrender to Krishna in name only. Это только на словах преданность Кришне. One who generally surrenders to Krishna means fully dependent on Krishna for everything. Тот, кто по-настоящему предался Кришне, целиком полностью полагается только на Него во всем. And not only is he fully dependent on Krishna for everything, but he utilizes all of his time, his words, his mind, his body in the service of Krishna. Он не только полагается на Кришну во всем, но он целиком полностью использует и свое время, и свою речь, и свой ум, и свое тело для служения Кришне. It's not that he says, well, I'm going to surrender to Krishna and forget about all my debts. И он не говорит, что я сейчас буду предаваться Кришне, поэтому больше не буду платить по счетам. I'm gonna go to Crimea and go swimming. И теперь, предавшись Кришне, я отправлюсь в Крым и там буду плавать на пляже. Surrender to Krishna, I'll chant Hare Krishna. Я же предался Кришне, повторяю Харе Кришна. And go swimming the rest of the time. И все остальное свободное время. Live on the beach. Свободное от предания Кришне время буду жить на пляже и там буду плавать. Sounds nice. Прекрасно звучит, правда? Won't last long. Долго это не продлится. It's the symptoms for somebody who surrendered to Krishna. Есть определенные признаки того, кто предался Кришне по-настоящему. Symptom of somebody who surrendered to Krishna is that he's satisfied in any condition of life. Признаком того, кто предался Кришне по-настоящему, является умиротворение и удовлетворение в любых условиях жизни. That is the symptom. Это признак. Narayana paraksave nakutashina bibhati svaga pavagra narakeshubat tulyati darshana. That devotees who are completely surrendered to Krishna. В этом стихе говорится, что преданные, которые по-настоящему предались Кришне, they do not fear any condition of life. Не страшатся каких-либо условий жизни. Whether they're in the heavenly planets. Неважно, где бы они ни жили, на райских планетах. Whether they're in the hellish planets. Или в адских условиях. Whether they're liberated. Или уже освобождены. It's all the same for them. На них совершенно все равно. Because they're so surrendered to Krishna. Потому что они так преданы Кришне. That the only thing that's important to them is opportunities to serve Him. Что единственное, что для них важно, это возможность служить Ему. Therefore, they're satisfied in any condition of life. Поэтому они удовлетворены в любых условиях жизни. We explained last night why they're so satisfied. Вчера вечером мы объясняли, почему они так. We were speaking in Kherson. We can't repeat the whole class we gave last night. Мы вчера уже говорили об этом в Херсоне, но не можем повторять сегодня здесь ту лекцию, которую прочитали вчера. But the essence was, devotees were so satisfied because for them, they had the most valuable possession in their grasp. Мы преданные так умиротворены, потому что в их распоряжении находится самое дорогое, что вообще может быть. Because of their complete surrender and dependence on Krishna, they were able to
control Krishna. Потому что поскольку они полностью преданы Кришне и полностью посвящены ему, они могут контролировать Кришну. Who is otherwise independent? Кришна, которого в противном случае невозможно никому контролировать. But even though he's independent, he is controlled by love. Хотя он полностью независим, но Кришна подчиняется любви. It doesn't mean that he's not independent. Это не означает, что он не независим. What it means is that he likes to be controlled by love. Но это значит, что Кришне нравится находиться во власти любви. That's his greatest pleasure. Это его самое большое счастье. He likes it. Ему нравится это. He enjoys it. Ему нравится такое. That's his pleasure. Это его наслаждение. Why is it so pleasurable to Krishna? И почему это так приятно Кришне? Because when everybody looks at him as if he's God, everybody wants something from him. Потому что когда он на него смотрит как на Бога, все от него чего-то хотят. He's Bhagavan. Ну что, он Бхагаван. He has, as we said before, he has everything. Как мы сказали, у него все есть, его распоряжение. He has all opulences. У него все богатства. He has all wealth. И все достояния. He has all power. Его могущество также, власть в его руках. Most powerful person. Он самый могущественный. He has all fame. Также слава целиком его. Most famous person. Он самый знаменитый. Some people don't agree. Некоторые не согласны с этим. But nobody's ever denied that they ever heard about someone called God. Но по крайней мере никто не может представить, что слышал о ком-то, которого зовут Бог. I heard of him before, yes. Да, я слышал о таком. Everybody's heard. Все слышали о Боге. Some people deny he exists. Некоторые отрицают, что он существует, правда. But he's the most famous. Он самый известный. He has everything. Он все. His beauty, most beautiful. Красота удивительная, затмевает все остальное. So, most people think that, yes, God, he's the one who has everything. И кто-то думает, да, Бог, он, у него все в его власти. And I need something. А мне кое-что нужно. So, why not go to the person who has everything? Почему бы не обратиться за этим к тому, у кого и так все есть? And Krishna says, okay, as you surrender unto me, I will reward you accordingly. Кришна говорит, ну хорошо, как ты предаешься мне, так и тебя я вознагражу соответствующим образом. But God is something that he is. It's unavoidable. Means that he is. That's his God. It's his position. Бог – это Бог, и уже ничего здесь не справится. That's his position in relationship to everyone else in this world. Это его положение по отношению ко всем в этом мире. So, and that can't be changed. И это невозможно поменять. So therefore, anyone who wants these things, they go to him, but Krishna doesn't have to get personally involved. Но если люди обращаются к нему с какими-то корыстными просьбами, Кришне даже не приходится лично с этим иметь дело. Because as we already said, he has nothing he has to do. Потому что, как мы уже сказали, нет никакой обязательной для исполнения деятельности у него. Somebody comes to him for these things, and Krishna has the demigods. Например, кто-то обращается к Кришне за такими вещами, но у Кришны есть полубоги. They take care of that. И они сами все решают. They provide material necessities. Они дают необходимые материальные условия. Well, Krishna is the source of the demigods. Aham adya hi devanam. Krishna says, I am the source of the demigods. Хотя Кришна является источником всех полубогов, как он сам говорит в этом стихе Бхагавад-гиты. But Krishna doesn't have to personally get involved because the demigods act on his behalf. Но Кришне не нужно заниматься этим лично, потому что есть полубоги, которые выполняют все эти обязанности от его имени. He doesn't have to get involved in creation. Lord Brahma creates. Ему не нужно заниматься личным творением, потому что Господь Брахма творит. And for maintenance, he does it through his manifestation as his Vishnu. И также ему не нужно заниматься поддержанием материального мира, этим занимается его проявление Вишну. And he has the Purusha avatars, his Karana Dakshaya Vishnu, Garbha Dakshaya Vishnu, Kshira Dakshaya Vishnu. They have connections to this cosmic manifestation. Есть также его Purusha аватары, Garbha Dakshaya Vishnu, Kshira Dakshaya Vishnu, Karana Dakshaya Vishnu, которые непосредственно занимаются и связаны с этим творением. Krishna, he doesn't have to personally have to do any of these things. Но Кришне не нужно заниматься ничем лично. All his infinite energies just take care of all these things for him. Все эти материальные энергии действуют от его имени сами собой. So he's independent from all of this. И он совершенно независим от всего этого. So when the living entities say, I gotta go to
I'm going to ask something from God and try to get it from Him. И поэтому, когда живое существо говорит, я пойду попрошу что-то у Бога, чтобы что-то получить. So Krishna's already set everything up, so the living entities can get the fulfillment of their desires through the agency of His representatives. Но Кришна же все так организовал, что это живое существо может получить то, к чему стремится, посредством его материальных представителей. He doesn't have to get involved. Ему нет необходимости заниматься этим лично. Doesn't have to. Вообще не нужно. It's already taken care of. Все уже обо всем все организовано. So what is he going to do? Так что же ему остается делать? If he doesn't have to serve the role as God. Если ему не нужно служить этому миру как Бог. What is he going to do? Что же ему нужно делать? Well, we may think so many things that he could do. Мы наверняка могли бы ему посоветовать много чего. But the fact is, there's nothing that he has to do in relationship to this material world. Но так или иначе, аспект остается фактом. Кришне нет необходимости заниматься чем-либо по отношению к материальному миру. And there's nothing he has to do in relationship to the living beings who are conditioned by this material world. И также нет необходимости заниматься чем-либо по отношению к живым существам, которые живут в условном состоянии материального мира. He's already taken care of them by his manifestation as super soul in the heart of every living being. Он уже заботится о них. Образ сфер души, которая пребывает в сердце каждого живого существа. So he already knows, as super soul, what's going on in the heart of every living entity. И как сфер душа, он уже знает, что происходит в сердце каждого живого существа. He doesn't have to make a phone call and say, hey, what's he doing down there? Ему не нужно звонить по телефону и спрашивать, чем он там занимается. No, super soul already knows what's happening with every living being. Как сфер душа, он уже знает, что происходит с каждым живым существом. Krishna says to Arjuna, I know everything in the past, everything that's happening now, everything in the future. I also know all living entities. Он говорит Арджуне, я знаю все прошлое, настоящее, будущее, знаю также каждого живого существа без исключения. So manifestation of super soul is there to know not only what all living entities are doing, but even what they're desiring. Вся душа проявляется не только для того, чтобы она не только знает все то, что делает живое существо, а также что они желают. He even knows the desires that are there in the heart. Вся душа знает все желания, которые таятся в сердце каждого. Just like a person who knows the fragrance of a flower by being next to it. Как человек, который может вдохнуть и почувствовать аромат цветка, находясь рядом с ним. Because he's close to the flower, he can immediately understand the fragrance. Поскольку он находится рядом с цветком, он может немедленно вдохнуть аромат. To Krishna, who's the super soul, one of his manifestations is super soul in the heart. He knows the desires within the heart. И Кришна, как вся душа в сердце каждого, поскольку он находится рядом с каждым живым существом, он знает также все их желания. And he knows if we serve him because we want something from him, or if we serve him because we want to please him. И он знает, служим ли мы ему, потому что чего-то от него хотим, или служим, потому что просто хотим его порадовать. He already knows. Он уже знает наперед. You can't fool him. Невозможно его одурачить. You can say, Krishna, I just want to please you. Мы не можем сказать, я тебя хочу порадовать. But he knows when we're bluffing. Но он знает, что мы его обманываем. He knows when we've got our hidden agenda. Он знает, что мы просто пускаем пыль в глаза, у нас есть свои собственные потаенные желания. Sometimes people that come, they say, they throw a little money in the donation box and say, okay, Krishna, I'll give this to you now. Will you take care of this and that? Люди приходят, они кладут небольшое пожертвование в ящик для пожертвования. Говорят, ну, Кришна, видишь, я тебе там положил копеечку. Пожалуйста, теперь помоги мне в этом деле, в том. He can do that. Он может это сделать. It's no problem. Никакие проблемы. A pious person at least approaches the Supreme Lord. По крайней мере, благочестивый человек обращается к Богу. So, certainly the Lord can, through the arrangement of his representatives, his agents, can take care of our personal needs. И, конечно, Бог посредством своих представителей или агентов может помочь нам организовать или обеспечить все то, в чем мы нуждаемся. But Krishna also says, Ananyas chintaya toma, yejana payupashante, tesha nitya biyoktanam, yoga kshema vahamyam. He says, those who are always meditating on me. Но Кришна также говорит в этом стихе, что те люди, которые медитируют на меня, always trying to serve me. Постоянно медитируют на меня, и те, кто постоянно пытаются служить мне. For them, I personally carry what they lack and preserve what they have. Таким людям я лично даю то, в чем они нуждаются, и сохраняю то, что они уже имеют. I personally do it. Я лично делаю это сам. And we know there's that story that
Prabhupada tells about Arjunacharya. Мы знаем эту историю про Арджунаачарью, которую рассказывает Шрила Прабхупада. Which helps us to understand the difference between Krishna's making some arrangement and Krishna's personally doing it. Которая объясняет разницу между Кришной, которая что-то организовывает для нас, и Кришной, когда он что-то делает для нас лично. When Arjunacharya, who was a very learned Brahmin, Арджунаачарья был очень ученым брахманом. Simple, austere Brahmin. Очень простым, аскетичным брахманом. He was writing his commentaries to Bhagavad Gita. Он писал свои комментарии на Бхагавад Гиту. He came upon this verse in Bhagavad Gita. И в Бхагавад Гите ему встретился этот стих. And he lived very simply and austerely. Он жил очень простой, аскетичной жизнью. He was very satisfied. И он был полностью удовлетворен такой жизнью. He was example of a devotee who was satisfied in any condition of life. Он был как раз примером преданного, который удовлетворяется любыми условиями жизни. Not only that, but his wife was just as satisfied as he was. Не только он, но и его жена такой же была. He and his wife lived together, and they lived. He just lived by just begging a little charity every day. Также был доволен этими условиями жизни. Они жили со своей женой, и он просто выходил иногда и собирал немного пожертвований. Так жил. They only had one good piece of cloth between the two of them. У них двоих был всего один такой нормальный, приличный кусок ткани. When he would go outside, he would take the good cloth to go out begging, and the wife would wear the torn cloth. И был еще рваный кусок ткани, когда он выходил на улицу собирать пожертвования, тогда он одевался в этот хороший кусок ткани, а жена носила рваный кусок. And when she would go out, she would take the good cloth, and he would stay inside and wear the torn cloth. И когда жена должна была выйти на улицу, тогда она одевала этот нормальный кусок ткани, а он ходил в этих лохмотьях дома. He was fully satisfied with whatever Krishna provided. Он был полностью удовлетворен всем тем, что предоставлял ему Кришна. So he was doing a commentary on this verse in the Bhagavad Gita. И так он писал свои комментарии на Бхагавад Гиту. And when he came across this verse, Tesham Nitya Bhayuktainam Yoga Kshema Vahamyaham, he saw this word Vahami, and he was thinking, something's wrong here. Когда он, составляя свои комментарии на Бхагавад Гиту, подошел к этому стиху, в котором Кришна говорит «Вахами Ахам», то он подумал, слово «Вахами» здесь не подходит, наверняка это ошибка. Because «Вахами» means «I do it». Потому что слово «Вахами» означает «Я лично делаю это». So Krishna says «I personally give him whatever he lacks and preserve whatever he has». Он, Кришна говорит, я лично делаю, приношу все то, что не достает моему преданному, сохраняя то, что он уже имеет. And Arjunacharya was thinking, why would Krishna, why should he do that for me? И Арджунаачарья думал, почему Кришна должен это делать для меня? I don't want to make Krishna do that for me. Я не хочу заставлять Кришну делать все это лично для меня. Not only that, but he was thinking, if Krishna says, I give them whatever they lack, if people look and see how I'm living, they might question. Более того, Арджунаачарья подумал, что если люди прочитают это высказывание и сравнят с моей жизнью, Кришна же говорит, что я лично даю то, что ему не достает, а я живу в нищете. Because although I'm perfectly satisfied, other people may look at me and thinking that I'm living too austerely. Я так доволен своей жизнью, но люди, думая, посмотря на меня, могут подумать, что я слишком аскетично живу. So he's thinking, Krishna, they'll think that maybe Krishna doesn't keep his word. И они подумают, решил Арджунаачарья, что люди, скорее всего, решат, что Кришна нарушает свое обещание. So he was thinking and thinking, he said, this must be a mistake in this word Vahami. He must be the word Karomi. И он обдумывал эти строки в Бхагавад-гите и подумал, что, наверное, здесь ошибка, вместо слова Вахами должно быть слово Кароми. And the word Karomi means that he makes an arrangement. Слово Кароми означает, что он организует что-то. So he thought, that must be what Krishna is saying here. Наверное, Кришна имеет в виду именно это слово, Кароми. So he took his pen and he crossed the word Vahami and he wrote in the word Karomi. Поэтому он взял свою ручку, вычеркнул слово Вахами и написал слово Кароми. And then he prepared to go out for his daily begging. И затем отправился собирать милостыню. He took the good cloth. Оделся в хорошую одежду. And he went out and just to beg some enough alms just to satisfy the needs of himself and his wife for the day. Он вышел, чтобы собрать милостыню, чтобы так или иначе обеспечить свою себя и свою жену на день. And even if there wasn't sufficient, he would be satisfied. Даже если не давали ему достаточно милости, он оставался умиротворенным. And then, while he was out, there was a knock on the door.
Пока он отсутствовал, вдруг в дверь постучали. And his wife was in the house. Жена его была дома. But she had torn cloth. Но она была одета в оторванную ткань. She wasn't dressed properly. Поэтому она не была должным образом одета. So she couldn't answer the door. Она не могла открыть дверь. And they were again knocking at the door. Они стучали в дверь снова и снова. And the wife was saying, "Who's there? Who's there?" И жена спрашивала, кто там? And on the other side, she said, "Quick, hurry, take. We brought something for you." И с другой стороны раздался голос, говорит, пожалуйста, поскорее открывай, мы тебе кое-что принесли. Who are you? What are you doing? What do you want? Только побыстрее, кто ты такой? Кто вы такие? Что вы хотите? Quick, we have something for you. Скорее открывай, у нас для тебя кое-что есть. Открывай дверь. I can't open the door, not just properly. Я не могу открыть дверь, я недостаточно хорошо одет. Just open the door enough, and we have something to give you. Ну, приоткрой дверь, по крайней мере, мы должны тебе дать то, что принесли. So she opened up the door, and she looked down. Она открыла дверь и посмотрела вниз. In a very shy way. Очень стыдливо. And there were two boys holding huge basket of food. И там стояли два мальчика, которые держали огромную корзину с продуктами. And they brought. They said, "Quick, take this before your husband strikes us again." И они сказали, бери скорее эту корзину с продуктами, пока твой муж снова нас не избил. She said, "No, no." By this time, she looked up and she saw these two boys. В этот момент она подняла свой взор и увидела этих мальчиков. She said, "My husband would never do anything like that." И она сказала, мой муж никогда таких вещей не может сделать. One boy said, "No, I have proof." Он не может сделать таких вещей, и мальчик сказал, нет, я докажу тебе. No, my husband's a very gentle Brahmin. Нет, мой муж очень кроткий Брахман, никогда ни на кого в жизни руку не поднимал. He said, "No, your husband told us to bring this to you, and when we weren't acting quick enough, he struck me." Нет, сказал один мальчик, твой муж на самом деле он попытался заставить нас принести все эти продукты тебе, и поскольку мы замешкались, он меня ударил. And he turned around and he showed on his back there was three slashes in the back. Он повернулся и показал свою спину, на спине были три полосы. Jesus, couldn't believe it, my husband. И жена не могла поверить глазам. So she took everything that the boys brought and she brought it into the house. Она взяла эту корзину с продуктами и занесла в дом. And there was so much that she'd never seen so much food. Там было так много продуктов, что она никогда в жизни таких продуктов вместе не видела. It was enough food to feed them for 6 months. Эта пища достаточно было, чтобы их полгода питать. Usually they see enough, not even enough for the day. Обычно она никогда не видела достаточно продуктов даже для одного дня. So the boys told him, he said, "Please cook this quickly, prepare it." И мальчики сказали, нужно поскорее приготовить эти продукты. And they ran away. И убежали. And then she cooked, she prepared the food. Она приготовила обед. She offered it. Предложила. She even took some. И стала есть. And then her husband, Arjunacharya, came home. Пришел домой Арджуначарья. And he saw that she had cooked. Not only she had cooked, but she offered and she had already eaten. Usually she never eats before he does. Я уже вначале видел, что жена уже что-то приготовила, не только приготовила, но уже предложила и поела. Обычно никогда не ела перед мужем. She's a chaste wife. Whatever they had, she would always cook, prepare, offer to the Lord, and then first the husband. Она как целомудренная жена, когда бы у них не появлялись продукты, готовила, предлагала Господу и затем кормила мужа. But he couldn't understand why she had already cooked, offered, eaten before he. Но он не мог понять, почему она приготовила все это, откупила продукты, предложила и уже поела перед мужем. So Arjunacharya said to his wife, "Where did all this food come from? Why have you eaten before I've come?" И Арджуначарья так и спросил меня, откуда взялись эти продукты, почему ты уже поела передо мной. And she first thing she said is, "Were you striking young boy?" А она сказала, зачем ты сполосовываешь маленьких мальчиков? What are you talking about? I've never struck anyone. Я никого не сполосовывал. There were two boys here this morning. One of them said you struck him. Нет, один мальчик пришел и сказал, что ты ударил его. I didn't struck him. Никаких я мальчиков не бил. Where did all this food come from? Откуда все эти продукты? Those two boys brought this food here, and they said that unless they gave it to me quickly and I prepare it, then you were going to come and possibly attack them again, and they ran away. Эти два мальчика пришли, принесли эту корзину с продуктами и сказали, что я поторапливаю всегда у них как можно скорее. Эти продукты, приготовил их, и они не хотели ждать, потому что боялись, что ты придешь и снова их побьешь. And then Arjunacharya started to think. Arjunacharya задумался. What did those boys look like? Как они выглядели? And she began describing their complexion. Она стала описывать, как они выглядели. Said one of them had a very dark complexion, another one had a very whitish complexion. Один мальчик темненький, другой светленький.
Immediately he understood. И он понял. He said, "Do you realize who you saw this morning?" Сразу понял, сказал, ты понимаешь, кого ты вообще увидел? You're the most fortunate woman in creation. Этим утром ты самая удачливая женщина во всей вселенной. Said, "Do you know that before you came, Krishna and Balaram?" Ты разве не понимаешь, что ты могла лицезреть сегодня самого Кришну и Баларама? And then he went over to the book. Затем он подошел к своей книге. The work where he was working on. То есть к своей литературной деятельности. We had previously put three lines to the word Vahami. И где он заметил то место, где тремя чертами он вычеркнул слово Вахами. And he immediately understood that what that boy showed on his back were three slashes of where he put his pen on the word Vahami. Вот эти три полосы, которые она заметила на спине у мальчика, это были те самые три черты, которые он вычеркнул слово Вахами. And they weren't there anymore. Эти черты отсутствовали. Они исчезли. Word Vahami was right back where it was before. И слово Вахами по-прежнему оставалось там, каким было раньше. So Prabhupada tells a story about Arjunacharya. Prabhupada рассказывает историю о великом преданном Арджунаачарье. Although he thought that Krishna doesn't personally take care of his devotees. Хотя сам Арджунаачарья думал, что Кришна никогда не будет лично заботиться о своих. Personally doesn't take care of the needs of the devotees. He thinks Krishna arranges it, and therefore put the word Karomi. Он думал, что Кришна просто организует осуществление потребностей своих преданных, поэтому вписал слово Кароми. Krishna himself had to personally prove. Но Кришне пришлось лично прийти и доказать. That anyone who completely surrenders to him. Что каждого, о каждом, кто лично полностью предается ему. Whose mind, whose words, his body is used in service of the Lord wholeheartedly. О каждом, кто полностью посвящает свой ум, свое сердце, свою речь преданному служению Кришне, прошу прощения. Дантешам нитья пуюктанам йогакшема вахамиам. I personally carry. Я лично о таком преданном забочусь лично и сам даю ему все то, что ему достает. Krishna has nothing he has to do. Нет необходимости выполнять что-то для Кришны. But he likes serving his devotees who have nothing to do but please him. Кришне нет никаких обязанностей, однако ему очень нравится заботиться о преданных, которые не занимаются ничем другим, кроме одного, доставать удовольствие Кришне. That's his pleasure. Это его счастье. That's his pastimes. В этом его игры. That's his pastimes in the spiritual world. В этом заключается его игры в духовном мире. Nothing he has to do, but he likes to be controlled by the love of his devotees. Кришне нет необходимости заниматься чем-либо, но ему нравится. Оказывается в распоряжении своих преданных. He relishes it. Ему нравится находиться в их власти. That's how he gets, increases his bliss. Таким образом усиливается счастье Кришны. Although Krishna's fully self-satisfied. Хотя Кришна полностью самодостаточен. Is Atma Rama fully self-satisfied? Aptakama, he's not dependent upon anybody. Его называют Атма Рама и Аптакама. Он полностью самодостаточен. Ему нет необходимости полагаться в своем счастье на кого-либо другого. But when those persons serve him with love, но когда такие люди служат ему с любовью, and don't want anything from him, и ничего от него не желают при этом, they don't want anything except service. Ничего не желают кроме одного служения. That's all they want. That's all they ask for. Только этого просит преданный. In the Srimad Bhagavatam, Narada Muni says, the supreme personality of Godhead is very dear to those devotees who have no material possessions. Шримад Бхагаватам Нарада Муни говорит, что Верховная Личность Бога очень дорог тем преданным, у которых нет никакой материальной собственности. Because they're fully satisfied in possessing only devotional service to the Supreme Lord. Потому что они полностью удовлетворены, довольствуясь служением Верховной Личности Бога. Indeed, the Lord relishes the activities of such devotees. Более того, Господь наслаждается деятельностью таких преданных. Those who are proud, а люди, которые горды собой, puffed up by their wealth, prestigious position, которые кичатся своим богатством и своим знатным положением. They will deride the Lord. Иногда они высмеивают преданных Господа. And even if such persons offer the Lord worship, the Lord doesn't even accept it. И даже если такие люди предлагают Господу какое-то поклонение, Господь его не принимает. The Lord doesn't even accept something from somebody who derides a devotee who loves Krishna. Господь никогда ничего не принимает от того человека, который высмеивает преданных, который любит Кришну. And therefore, we see how much the Lord is bound
by those devotees who only want to serve him. И поэтому Господь целиком и полностью находится во власти тех, кто с любовью служит ему. Bound by love. Он связан их любовью. Mother Jasoda, she bound Krishna with ropes, but ropes of her love. Мать Ишода связала Кришну веревками, но веревками любви. Krishna allowed himself to be bound by Jasoda. Кришна позволил матери Ишоде связать его. Why did Krishna allow himself to be bound by Mother Jasoda? Почему Кришна позволил матери Ишоде связать его? Well, Prabhupada says here, Krishna is a thief. Потому что Прабхупада говорит здесь в этом комментарии, Кришна вор. He likes to steal. Ему нравится воровать. And because we have, because Krishna has this propensity to steal is in Krishna, it's also in us. Поскольку в Кришне есть такая склонность к воровству, она также есть и у нас. When we steal, it's abominable. Однако, когда мы воруем, это отвратительно. When Krishna steals, everyone relishes. А когда Кришна ворует, все наслаждаются этим. Devotees have become derived so much pleasure hearing about Krishna's pastimes of stealing. Преданным очень нравится, испытывает огромное наслаждение слушания повествования о Кришне, в которых он выступает в качестве вора. Propensity is there in him. В нем есть эта склонность. And devotees relish it. И преданному нравится это. They relish hearing the pastime of Mother Jasoda, trying to bind Krishna to punish him for his stealing. Они наслаждаются описанием игр матери Ишоды с Кришной, когда она пытается связать его за его воровство. And Krishna becomes so bound by the love of Mother Jasoda that he becomes afraid. И Кришна становится настолько плененным любовью матери Ишоды, что по-настоящему боится ее. He's God, yes. Да, он Бог. But what makes him greater than God? Но что делает его еще более значимым, чем Бог? Greater than the position of being God is to become a plaything in the hands of his devotees. Что может быть выше положения Бога? Выше положение Бога может быть положение марионетки в руках своих преданных. He doesn't want to have to be God all the time. Ему нет необходимости постоянно оставаться Богом. He likes it when somebody chastises him. Ему нравится, когда кто-то его ругает. He relishes it. Он наслаждается такой. But if you look at him as God, how in the world are you going to chastise him? Такими резкими словами, однако, если вы видите в нем Бога, как вы можете осмелиться его ругать за что-то? Are you going to punish God? Как вы можете наказать Бога, например? If you know that he's God? Если вы знаете, что он Бог. I think you'd think twice about it. Я думаю, что вы подумаете хорошенько, прежде чем вообще решите его наказать. Would you jump on his back? Вы смогли бы запрыгнуть на спину Богу? Like his friends do? Как его друзья, например, делают. If you thought he was God? Если вы знали, что он Бог. I don't think so. Не думаю. You'd probably be afraid if I jump on his back. Вы бы боялись. Touch him on my leg. Боялись бы запрыгнуть ему на спину, прикоснуться к нему своими ногами. Это же Бог. Can't do it. Вы не можете этого сделать. So, Krishna's confidential servants, they could control Krishna by their love. И поэтому сокровенные спутники Кришны могут контролировать, слуги Кришны могут контролировать его своей любовью. And Krishna relishes them. И Кришне это очень нравится. He becomes their property. Он становится их собственностью. They can do whatever they want, and Krishna will reciprocate. Они могут делать все, что угодно, и Кришна будет отвлекаться взаимностью на их поступки. Mother Jasoda will punish, and Krishna cries. Например, мать Ишода его наказывает, Кришна плачет. Krishna doesn't pretend to cry. И Кришна не притворяется плачущим. Krishna cries. По-настоящему плачет от страха. Because that love is so powerful. Потому что любовь такая могущественная. That Krishna just relishes the mood of being Jasoda's son. То Кришна наслаждается ролью сына матери Ишоды. It's relishable. That's his pleasure. Ему это очень нравится, доставляет огромное наслаждение. Mother Jasoda says to Krishna, Krishna, why did you destroy all the break all the pots of butter in the house? They all belong to you anyway. Мать Ишоды говорит Кришна, Кришна, зачем ты разбил все горшки с маслом в доме? Они же так в любом случае тебе принадлежат. She was thinking this way. Она так думала. She was angry with Krishna. Она гневалась на Кришну. But she was angry not because, I don't have any butter anymore. Но не потому, что у нее самой не осталось масла. This is all your butter. Потому что это его масло. I'm churning all this butter for you. Я же для тебя это масло взбиваю. I'm making all these sweets for you. И все эти сладости делаю для себя. I'm going and collecting the yogurt, the milk, and turning it to yogurt, churning it into butter.
Я выхожу специально, чтобы собрать молоко и чтобы превратить из него йогурт, а йогурт в масло. Every morning, every night, Mother Jasoda, she prepares these wonderful things for Krishna. Каждый вечер мать Ишода готовит эти удивительные вкусные вещи для Кришны. One night, Krishna was very captivated by the moon. Однажды Кришна был пленен видом луны. And Mother Jasoda, she was sitting around with all of her friends. Мать Ишода сидела со своими подружками. And Krishna came up to Mother Jasoda, and he tried to get her attention. И Кришна подошел к матери Ишоде и пытался привлечь ее внимание. He started pulling on her braid. Он стал тянуть ее за косу. And Mother Jasoda's motherly love for Krishna was so intense that she couldn't immediately give attention to him. She could not. She couldn't immediately give attention to him. И поскольку любовь матери Ишоды была такой пленяющей, то есть она так была переполнена любовью к нему, что не могла сразу откликнуться на призывы сына. So she turned to the cowherd women and said, "What does my son want?" Она повернулась вместо этого к своим подружкам, таким же пастушкам, как она, и спросила, что хочет мой сын. All of the cowherd women, they took Krishna and said, "Krishna, what do you want? Do you want butter?" И все эти старшие пастушки взяли Кришну на руки и сказали, Кришна, ты чего хочешь? Тебе нужно масло? Do you want milk? Do you want yogurt? Молоко, йогурт, что ты хочешь? What is it that you want, Krishna? Что ты хочешь, Кришна? Krishna was pointing to the moon and saying, I want that freshly condensed churned butter. Я хочу вот то масло, вот то. Он показал на луну и сказал, вот это масло похоже только что взбили. Я хочу его. And the coward woman saying, oh, Krishna, that's not freshly condensed churned butter. That's Rajahamsa. It's a big swan in the sky. И эти гопи сказали ему, дорогой Кришна, это вовсе не масло. Это Раджахамса, это императорский лебедь, лебедь император. And this swan goes across the sky, and then it eventually comes into the lake. Этот лебедь плывет по небу и в конце концов приземляется на воду в озере. And Krishna says, "Well, then I want that swan before it gets in the lake. Give it to me." И Кришна сказал, я хочу как раз заполучить этого лебедя, прежде чем он нырнет в озеро. Пожалуйста, дайте мне его. Another coward woman said, "Actually, Krishna, no, it's not a Rajahamsa, it's Chandra." И другая гопи сказала, это вовсе не Раджахамса, Кришна, это Чандра. Chandra is the moon. Чандра это луна. And Krishna said, bring it to me, I want it right now. И Кришна сказал, вот как раз ее, то я и хочу, давай мне ее сюда. And he said, we can't bring it to you. И они сказали, мы не можем тебе дать луну. So the mother Jasoda, she understood that the other cowherd women, we were not able to pacify Krishna. И мать Ишода поняла, что другие гопи не справляются с Кришной, они не могут его умиротворить. So she took Krishna on her lap and she said, "Yes, Krishna, you're right." И она взяла его на колени и сказала, "Да, Кришна, ты прав." That is a freshly churned, condensed butter. И она сказала, "Да, ты прав, Кришна, это свежевзбитое такое сгущенное масло." He said, "But you see those spots?" Видишь там пятна? The spots are poison. Вот это яд. You can't eat that freshly condensed churned butter because there's poison in it. Свежесбитое сгущенное масло нельзя есть, потому что там яд, он отравлен. And Krishna said, "Well, where did that freshly condensed churned butter come from?" Откуда взялось это свежесбитое сгущенное масло? Спросил Кришна. Mother Jasoda said, "Well, she said it comes from the Kshirasagara, a whole ocean of milk." Мать Ишода сказала, но оно взялось из Кшира Сагара, это океан молока. Krishna said, "An ocean of milk?" Океан молока, спросил Кришна. Mata, how many cows does it take to make an ocean of milk? Сколько нужно коров, спросил он, мама, чтобы наполнить океан молока. And Mother Jasoda said, "Oh, that ocean milk wasn't created by cows." И она сказала ему в ответ, нет, на самом деле это океан молока был создан не коровами. Krishna said, "Mata, are you telling me the truth?" А ты вообще правду мне говоришь, мама, сказал Кришна. How can there be many an ocean of milk without any cows? А как может возникнуть океан молока без коров? Krishna and Mother Jasoda said, "Actually, he who gave the cows the ability to make milk can also make milk." И он сказал, но на самом деле тот, кто наделил коров способностью производить молоко, может сам молоко производить без коров. So it doesn't have to come from cows. That the person who makes the cows build gives that ability, the cows can also make milk. Поэтому молоко вовсе не должно браться от коров. Тот, кто создал коров с их способностью давать молоко, также может наполнить океан молоком.
So Krishna said, well, who made the ocean and moon? А кто создал океан молока, спросил Кришна. Maharaja said, oh, that's Bhagavan. Maharaja сказал, это Бхагаван. Bhagavan, he makes everything. Bhagavan все создает. Mata, you lying to me. Ты врешь, мама, сказал он. Are you lying? She said, no, I'm not lying. Нет, я не вру, сказала мама. She said, that whole ocean of milk was one time churned. Однажды этот океан молока взбивали. When there was a fight between the demigods and the demons. Когда между полубогами и демонами разгорелась схватка. And the demigods and the demons had vasuki, and he used them as a rope, and they were churning the ocean of milk. Полубоги и демоны использовали в качестве веревки для взбивания васуки. And in order to punish the demons, to bewilder the demons, and to benefit the devotees, the Lord arranged this pastime. И для того, чтобы наказать демонов и чтобы благословить полубогов, Кришна организовал эту игру. And while they were churning and churning the milk, it came into like butter. И когда они взбивали это молоко, то получилось масло из него. And Krishna said, were they churning like the gopis when they making butter? Кришна спросил, они что так вот взбивали, как гопи взбивают йогурт? Mother said, yes, that's exactly what they were doing. They were churning it, and it became into butter. Именно так они и делали, сказала мать Ишода. Вот они вот взбивали, и получилось масло. But the problem was, it was from their churning also came some poison. Однако проблема заключается в том, что появился яд. Krishna says, well, what is this poison? А что это за яд, спросил Кришна. He said, well, you know, Mahadev, one time when this, while they were churning and they produced poison, he took all this poison into his throat and he held it there. Мать Ишода сказала, однажды Махадев, когда этот яд возник из взбивания молочного океана, он взял его, выпил и задержал себе в горле. He said, but I thought poison comes from snakes. Но я-то думал, как сказал Кришна, что яд берется из змей. Yes. Mahadev took some of the poison, but some of the poison came out, and the snakes ate those drops of poison, and that's how they became poisonous. Да, Махадев выпил этот яд, однако несколько капель он все-таки обронил, и змеи выпили эти капельки яда, и поэтому стали ядовитыми сами. And she said, and all that poison is what you see there in those black spots on your freshly condensed churned butter. Вот эти капли яда ты видишь на поверхности этого свежесбитого сгущенного масла. And therefore you can't eat it. Поэтому нельзя его есть. And by that time, after hearing the whole story, Krishna was becoming very tired. Но когда Кришна услышал эту историю, выслушал, в конце концов он очень устал. And then Mother Jasoda, she went to get some of her own freshly churned butter. И мать Ишода хотела накормить его своим собственным маслом, которое она сама только что взбила. She brought butter, yogurt, cheese, kheer, sandesh, sweets. Вот она принесла все эти блюда для Кришны. Масло, и йогурт, и кхир, сандеш. Huge plate to give to Krishna. И сыр. И вот она положила все это на большое блюдо перед Кришной. But Krishna was very tired from hearing this long story. Но Кришна, услышав эту долгую историю, устал. He fell asleep. И заснул. In the morning, Mother Jasoda brought all of these sweets to Krishna. И мать Ишода с утра принесла все эти сладости Кришне. She said, wake up, Krishna. Сказал, Кришна, просыпайся. Said Krishna, here, take something. Прими, пожалуйста, что-нибудь. And Krishna said, no, I'm disturbed. Нет, сказал Кришна, что-то меня разволновало эта история. He said, what are you disturbed about, Krishna? Чем ты разволновался, Кришна? He said, because last night you were telling me this whole story about freshly condensed churned butter. Ты мне рассказывал вчера долгую историю про свежесбитое масло всю ночь. And how I couldn't eat it. Теперь я не могу его есть. And I fell asleep. А и что я его не мог есть, и поэтому я заснул. I slept the whole night. И всю ночь я спал. And Krishna said, and my mother Jasoda said, what do you mean you slept the whole night, Krishna? Что ты имеешь в виду, сказала мать Ишода, что ты спал всю ночь, Кришна? He said, who stole all the butter and the yogurt last night that I had to make some more this morning? А кто же тогда своровал все то масло и йогурт, который как раз вечером после того, как ты заснул, сделала, и теперь мне пришлось с утра снова все успевать. It all disappeared during the night. Ночью все исчезло. Krishna said, no, I didn't steal it, I didn't do it. Krishna stole everything at night. Krishna все украл ночью. And Mother Jasoda was, she was chastising him. Why did you steal all of it? И мать Ишода стала его ругать, что, почему ты все это украл? So Krishna steals butter not only from the home, from Mother Jasoda. Кришна ворует масло не только из дома матери Ишоды.
Krishna goes to the friends' houses and steals butter also from all the other gopis. Кришна также ходит по домам подружек матери Ишоды, ворует масло и там. And sometimes the gopis, they come to Mother Jasoda and they complain to Krishna about his stealing. Иногда гопи приходят к матери Ишоде, жалуются ему на Кришну, ей на Кришну за то, что он ворует. And they say, do you know what your son does? И говорят ей, ты знаешь, чем занимается твой сын? Look at him there, he looks so innocent, but we know what he does. Он так выглядит невинно, но на самом деле мы знаем, чем он занимается. Sometimes he comes to our house and he steals the butter hanging from the rafters. Иногда он прокрадывается в наши дома и ворует масло, которое подвешено к потолочным балкам. He takes the tables and he stacks them up one another, he goes in and he takes the butter and then he runs and we say, stop, you thief. Он нагромождает столы один на другой, забирается по ним наверх и добирается до масла и ворует. И когда мы говорим ему, ну-ка перестань воровать, ты воришка. And know what he says to us? Знаешь, что он нам говорит? You're calling me a thief, you're the thief, all this butter belongs to me. Он говорит нам, вы меня называете вором, на самом деле вы все ворите, потому что это масло мне принадлежит. Your son has the audacity to say this to us. Вот у твоего сына хватает наглости нам такие вещи говорить. And then he says, затем он говорит, he said, if you try to stop me, I'm going to make all your babies cry. Если вы мне попытаетесь помешать, тогда я заставлю плакать всех ваших детей. This is my butter. Это мое масло. And then your son sometimes comes in the morning. Иногда твой сын пробирается к нам домой по утрам. And he takes all the calves and he ties them, unties them, and they come and they drink all the milk from the cows. И отвязывает всех телят. Они приходят к своим матерям и выпивают все молоко у них. He does so much mischievous activities. У него вообще покоя нет. And look at him standing there like that, an innocent face. Теперь смотри, он стоит как ангелок вообще, And Krishna says, Mother Jasoda, that they're all lying. И Кришна говорит, мам, они все врут. I go to their houses because I have so much affection for them and their children. Я к ним домой хожу, потому что души в них и в детях не чаю. They're blaming me for something that I don't do. Они меня обвиняют в том, что я вообще даже не делал. And Mother Jasoda, she says to all the cowherd ladies, she said, why are you accusing my son of this? And she flinks. И они говорят, и мать Ишода поворачивается к гопи, к своим подругам, и говорит, подмигивая им, что зачем вы напрасно вас боитесь на моего сына? And then all the gopis say, well, we don't mind that he does these things. Actually, it makes us very happy because we get to see him. На самом деле нам очень нравится, говорят гопи, что он приходит к нам домой, по крайней мере, мы можем его повидать, и нам это очень доставляет большое наслаждение. But we thought you should know what your son does, because he might destroy this whole village. Но мы решили тебе сообщить о том, чем занимается твой сын, потому что в один прекрасный день, наверное, всю нашу деревню изничтожит. But actually, we're not angry. Но мы на него не гневаемся. So Mother Jasoda, she pacified all the gopis and then they left. Мать Ишода успокаивает все гопи, они уходят. Just like a mischievous child. A mischievous child sometimes tries to capture everyone's attention. И Кришна такой проказливый ребенок, как дети проказливые иногда ведутся, и он пытается привлечь к себе внимание всех окружающих. Everybody's sitting in the room together, and you have some child, they always like, they want to be the center of attention. And just to get the center of attention, they do mischievous things. А итак, когда люди собираются в одном помещении, сидят, и там среди них есть ребенок, если он проказливый, он пытается заставить всех смотреть, обращать внимание на него, и для этого делает что-нибудь проказливое. So Krishna, he does the same thing. И Кришна делает то же самое. Because everybody in the spiritual world, their only focus is Krishna. Потому что в духовном мире все сосредоточены только на Кришне. They love Krishna for whatever he does. Любят Кришну за что, за все то, что он делает, что бы он ни делал. They enjoy his stealing. Им очень нравится, когда он ворует. The more he steals, the more they speak about him. Чем больше он ворует, тем больше они говорят о нем. The more they speak about him, the more they remember him. И чем больше они говорят о нем, тем больше помнят его. Their thoughts are always absorbed in him. И мысли их всегда поглощены им. When Mother Jasoda is churning butter, she's singing songs about all of Krishna's activities. Когда мать Ишода взбивает масло, она постоянно поет песни о деяниях Кришны. She's spontaneously composing all these songs, speaking about the activities of her young Она складывает эти песни вот так вот на ходу и постоянно воспевает деяния Кришны своего маленького сына. Everyone loves Krishna. Все любят Кришну. And Krishna loves everyone. И Кришна любит всех. This is how Krishna enjoys. Так Кришна наслаждается. He enjoys with his confidential devotees who love him. Наслаждается общением со своими сокровенными преданными, которые очень любят его. Not because he's God. Не потому что он Бог.
has nothing to do with the fact that he's God. Это вообще никак не относится, никак не связано с его положением. When Krishna comes back from the pasturing grounds, his mother Jasoda sees demigods showering flower petals on Krishna. Когда Кришна возвращается с пастбища, то мать Ясода видит, как полубоги осыпают его цветами. And she's thinking, oh, how wonderful my son is. И она думает, какой у меня удивительный сын. Just see the demigods are showering petals on him. Смотрите, даже полубоги его осыпают цветами. She doesn't become in any way thinking that. Why the demigods showering petals on my son? Ее не наводит этот факт, что полубоги сыпят цветы на ее сына, и никакие другие мысли. It's her son. Это просто сын. These are Krishna's eternal pleasure pastimes. Это вечные игры Кришны, которые пронизаны счастьем. Who does he enjoy these eternal pleasure of pastimes with? И с кем он наслаждается этими вечными играми? Enjoys them with his devotees. Со своими преданными. Those devotees who love him exclusively. С теми преданными, которые безраздельно любят его. Those devotees who've given their hearts to him. Которые отдали ему свои сердца. And Krishna reciprocates with their love. И Кришна откликается взаимностью на их чувства. He loves reciprocating with their love. Им очень нравится, и он любит откликаться взаимностью на их любовь. That's how he derives his pleasure. Вот так он черпает свое счастье. He doesn't just sit around and do nothing. Он не просто сидит и ничего не делает. As we said, he has nothing to do in relationship to this material world. Как мы сказали, Кришне нет необходимости чем-либо заниматься в отношении материального мира. This Krishna, nothing that Krishna has to do. Кришне нечего делать. So what does Krishna do? Ну что же он делает? He does everything that he wants to do. Он делает то, что хочет. And what does he want more than anything else? А что же он хочет делать больше, чем что-либо еще? He wants to be with his devotees. Он хочет быть со своими преданными. He wants to serve the desires of his devotees. И хочет служить желаниям своих преданных. He wants to satisfy every desire that's within the innermost core of their hearts. Он хочет удовлетворять все желания своих преданных, которые находятся в самой глубине их сердец. That's how Krishna enjoys. Так наслаждается Кришна. And only those who serve Krishna with such love can experience this pleasure. И только те, кто служит Кришне с такой любовью, могут испытать это счастье. And know Krishna in this way. И знать Кришну таким образом. What is that? Krishna, the son of Mother Jasoda, can only be understood. Nayam sukapo bhagavan dehinam gopika sutta. Krishna, the son of Mother Jasoda, can only be understood by those who serve Krishna with spontaneous love. В этом стихе говорится, что познать Кришну, сына матери Шоды, могут только те, которые имеют спонтанную любовь к нему. He cannot be understood by those who simply perform severe austerities. Его невозможно понять тем людям, которые просто совершают суровые аскезы. Those who simply study the Vedas. Или изучают Веды. Are those who identify the body as the self. Или те, которые отождествляют тело с самим собой. He's not accessible to them. Им он недоступен. He is only accessible as Krishna to his devotees who serve with spontaneous love. Он доступен как Кришна только тем, кто служит ему со спонтанной любовью. Атапи те дева падам буджа двая прасана ласива грина эвахи. Unless one gets a drop of mercy from Krishna's lotus feet, they can never understand the greatness of Krishna's person. Пока человек не получит хотя бы каплю милости с лотосных стоп Кришны, никогда не сможет понять Кришну по-настоящему. So we should try to understand Krishna in this way. Мы должны таким образом попытаться понять Кришну. We should understand that yes, there are many similarities between ourselves and Krishna. Мы должны понять, да, существует множество общего между нами и Кришной. Krishna is supremely independent. Кришна верховно независимый. We're minutely independent. А мы независимы в крошечной степени. But when we properly use our minute independence. Однако когда мы правильно используем свою крошечную независимость. To give our ears to hearing the pastimes of Krishna. Чтобы использовать наши уши для слушания Кришны. To give our tongues for glorifying the pastimes of Krishna. О его деяниях используя свои языки для того, чтобы прославлять деяния Кришны. To give our art. Our eyes for seeing the form of the Lord. Использовать свои глаза для того, чтобы видеть форму Господа. To give our hearts by offering our services with loving devotion to the Lord. Использовать свои сердца для того, чтобы служить Господу с любовью. When we actually serve the Lord in this way. Когда мы по-настоящему служим Господу таким образом. We use everything that we have in the service of the Lord. И используем для этого все то, что у нас есть. Then Krishna will reveal himself to us. Тогда Кришна откроет нам себя. He'll reveal, remove that material energy which is covering us.
и отдернет эту завесу материальной энергии, которая скрывает нас. And obstructing our vision between ourselves and the Lord. И мешает нам увидеть Господа. Therefore, this is the safest position for a devotee. Это самое безопасное положение для преданного. The devotee understands that yes, Krishna is supremely independent. Преданный понимает, что да, Кришна обладает высшей независимостью. Therefore, I will use my independence. Поэтому я буду использовать свою небольшую независимость. By voluntarily serving Krishna. Для того, чтобы добровольно служить Кришне. Devotional service cannot be forced. Невозможно вынудить преданное служение. Nobody can stand behind you and crack a stick, crack a whip and say, you have to serve Krishna. Нельзя, невозможно представить, что кто-то просто стоял над вами с кнутом, щелкал этим кнутом и заставлял вас служить Кришне. Devotional service must be rendered in a voluntary spirit. Преданное служение нужно оказывать добровольно. We should want to serve. Мы должны хотеть служить. And the best way to awaken that voluntary desire to serve. Самый лучший способ пробудить в нас это добровольное желание служить. Is to hear. Это слушать. And to go on hearing. И продолжать слушать. If we don't go on hearing about Krishna, если мы не будем продолжать слушать о Кришне, we will very quickly forget that we are servants of Krishna. Мы очень быстро забудем, что мы слуги Кришны. We'll immediately start thinking that I'm independent. Мы сразу начнем думать, я независимый. I'm the controller. Я контролирующий. I'm the doer. Я вершу. The results depend on me. И все результаты зависят от меня. We start dealing with everybody in that way. Мы начнем общаться с другими людьми в таком духе. And we forget. И забудем. The nature of this material world is forgetfulness. И природа материального мира забвение. It is why this world exists. Поэтому этот мир существует. It is created as a place for us to forget Krishna. Это место предназначено для того, чтобы мы могли забыть о Кришне. And if we don't properly utilize our time, если мы не используем правильным образом наше время, to continuously hear and chant about Krishna, чтобы we will forget. Постоянно слушать о Кришне и воспевать его влияние, мы забудем. The only way to transcend this material world, единственный способ превзойти влияние материального мира, to utilize the time properly, это использовать свое время правильным образом. Bhagavatam says that both by rising and setting the sun decreases the duration of life for everyone. Bhagavatam говорится, что с каждым восходом и заходом солнце сокращает продолжительность жизни каждого живущего здесь. Except one who utilizes the time for hearing the pastimes of the Supreme Lord. Кроме тех, кто использует свое время для того, чтобы слушать о Кришне. Setting and rising and setting of the sun means another day closer to death. Потому что каждый восход и заход знаменует приближение наше, приближение на один день time, к смерти. Time is destroying everything in this world. Время уничтожает все в этом мире. Taking everything away. И все забирает у нас. And Krishna says that is another manifestation of myself. Кришна говорит, что это еще одно проявление меня. I appear in this world in the form of time. Я появляюсь в этом мире в форме времени. And I come to destroy everything in this form. Прихожу, чтобы уничтожить все в этом мире. So rising and setting of sun decreases the duration of life for everyone. Поэтому с каждым восходом и заходом солнце сокращает продолжительность жизни каждого. But one who utilizes the time properly. Но тот, кто использует свое время правильно. By hearing the transcendental, deathless narrations of the Supreme Lord. Слушая трансцендентные, бессмертные повествования Верховной Личности Бога. Then what happens? Что происходит с таким человеком? He becomes transcendental to this world. Он становится трансцендентным по отношению к этому миру. Narada Muni says to King Prachini Barhasha. Narada Muni говорит царю Прачина Бархаша. In the place where pure devotees live, following the rules and regulations. Что в том месте, где живут чистые преданные, следуя правилам предписания преданного служения. In that place, if one gets a chance to hear the pastimes of the Supreme Lord coming from the mouths of his devotees. Если в этом месте человеку посчастливится выслушать повествование о Господе, Верховном Господе из уст этих преданных, which flow like the waves of the river. Повествование, которое текут как волны в реке. Then one will forget about all the necessities of life, such as hunger and thirst. Тогда такой человек забудет о всех потребностях жизни, таких как голод и жажда. And one will become freed from all kinds of illusion, lamentation, and fear. Избавиться от всех видов скорби, иллюзий, страданий. We have to subject ourselves to hearing about Krishna. Мы должны подставить себя слушанию или звукам описывающим деяния Господа. Just like when a river flows, it catches everything that gets stuck in the bed. Также, например, как река, которая на своем пути сметает все препятствия, что-то попадает в ее воды, река несет это. Just like before I left America a few weeks ago, there were huge floods right near.
to where I was. Как, например, перед тем, как улететь из Америки, я слышал о том, что недалеко от того места, где я жил, несколько недель назад были очень сильные наводнения. The river is overflowed because of perpetual rain. Потому что из-за продолжительных дождей река вышла из берегов. And anything in its path? И она сметала все на своем пути. So Bhagavatam gives the example that the pastimes of the Lord are just like these rivers. И Бхагаватам приводит такой же пример, что эти деяния Господа, повествования о нем, такие же, подобные волнам в реке. We have to get caught in those rivers and be swept up in them. И нам нужно попасться в эти волны реки и оказаться в их власти. And by being swept up in the river of Krishna Katha, hearing about Krishna and chanting about Krishna. И оказавшись в волнах Кришны Катхи, слушания и воспевания славы Кришны. If we hear with faith, если мы будем слушать с верой, we'll forget about necessities of life. Мы забудем о потребностях в жизни. It may not happen permanently. Может быть, не навсегда забудем. We can temporarily forget. Но на какое-то время забудем. Forget about hunger and thirst temporarily. Забудем на какое-то время о голоде и жажде. And but the more we go on hearing, чем больше мы будем слушать, the more our consciousness becomes transcendental. Тем более трансцендентно будет становиться наше сознание. The more the heart becomes purified. И тем больше очищаться будут наши сердца. And the more the obstacles in the heart become cleared away by Krishna within the heart. И тем больше Кришна в нашем сердце будет очищать наше сердце от всех препятствий на этом пути. And that is Krishna's other manifestation of a thief. Это еще одно проявление Кришны как вора. Krishna steals what's and within our heart that are obstacles on the path of devotional service. Кришна ворует все препятствия на пути преданного служения, находясь в нашем сердце. Krishna's stealing is always good. Воровство Кришны всегда несет благо. It's always for the ultimate good of his devotees. Всегда несет высшее благо своим преданным. Not only do devotees derive great pleasure in hearing pastimes of Krishna stealing butter and yogurt. Не только преданные наслаждаются, очень сильно наслаждаются, когда слушают о том, как Кришна ворует масло и йогурт. But devotees also become very, very happy when Krishna steals away. That's what's the obstacles in the path of devotional service. Но преданные также очень счастливы, когда Кришна похищает все препятствия на пути преданного служения, находясь в своих сердцах. That's another name of Krishna, Hari. Это еще одно из имен Кришны, Хари. One who steals. Тот, кто ворует. One who takes away. Тот, кто забирает. Krishna takes away whatever is obstacle from obstacle on the path for our full dependence and remembrance of Him. Кришна забирает у нас все те препятствия, которые мешают нам полностью предаться Ему и полностью памятовать о Нем. And if we simply go on serving Him with faith, если мы будем продолжать служить Ему с верой, we'll realize that actually Krishna is so kind. Мы осознаем, что Кришна очень добр. Krishna is simply bringing me closer to Him. Кришна просто приводит меня ближе к себе. He wants me to come to Him. Он хочет, чтобы я пришел к нему поближе. He's helping me to come to Him. Чтобы я приблизился к нему, помогает мне. He's helping me to remember Him. Помогает мне помнить о нем. We'll stop resisting. И мы не будем сопротивляться. We'll become so happy. Мы будем так счастливы. Such a relief. Это огромное облегчение. I'm holding on to so many things that are obstacles for my going to Krishna consciousness. Я держусь за так много препятствий, которые мешают мне продвигаться в сознании Кришны. And it's such a relief that Krishna's personally taking interest in me. И я с огромным облегчением узнаю, что Кришне, оказывается, я не безразличен. Personally. Он лично заботится обо мне. He does that for his devotees. Он делает это лично для своих преданных. If we simply go on hearing about Him and remembering Him. Мы просто будем продолжать слушать о Нем и помнить о Нем. We'll begin to experience Krishna personally participating in our life. Мы сможем ощутить, как Кришна лично принимает участие в нашей жизни. And we'll become so happy. И мы будем очень счастливы. That is Krishna consciousness. Это сознание Кришны. That is what Srila Prabhupada is teaching. Вот об этом и учит нас Шрила Прабхупада. In these verses and in these prayers. В этих стихах и молитвах. We have to make Krishna the property of those who are materially impoverished. Кришна, который является имуществом или достоянием тех, кто беден материально. That means that Krishna becomes the property and the heart of those devotees. Это значит, что Кришна становится собственностью сердец таких преданных. Who display that their only desire is to possess Him. Которые являют на деле, что единственное желание это иметь Его. And anything else is simply a distraction. А все остальное просто отвлекает их. And then Krishna removes all the obstacles. И Кришна уничтожает все эти препятствия. Тейшам саттатам юктанам баджатам притипорвакам. For those who are always endeavoring, I give the understanding by which they become to me. Как мы говорили, что для тех, кто постоянно, как говорится в этом стихе, те, кто постоянно прилагают усилия в этом направлении, помогаю прийти ко мне.
So, therefore, one of the differences between Krishna and us. Поэтому одна из разниц между нами и Кришной. Is Krishna is the supreme enjoyer. Что Кришна является верховным наслаждающимся. And we are tiny parts of process. А мы маленькие частицы. And our completeness is can only be achieved when we're connected to Krishna. Наша полнота, мы можем обрести нашу полноту только когда мы связаны с Кришной. That is our choice. Вот это наш выбор. We have that choice. У нас есть этот выбор. One who is not connected with the Supreme can have neither a controlled mind nor steady intelligence. Человек, который не связан со Всевышним, не может иметь ни покорный ему ум, ни стабильный трансцендентный разум. Without which there can be no peace. Без которых они не могут рассчитывать на обретение мира. And how can there be any happiness without peace? Как можно рассчитывать на счастье, не обретя умиротворение? We must be connected to Krishna. Мы должны быть связаны с Кришной. And the best way to connect. И самый лучший способ связаться с ним. By going on and hearing and hearing and hearing. Это продолжая слушать о нем. Then when the heart becomes clear. И затем сердце очищается. Our desire to serve Krishna will increase more and more. И желание служить Кришне будет расти все больше и больше. This is Krishna consciousness. Это сознание Кришны. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Any questions? Есть ли вопросы? Sorry to keep you. Я задержал вас надолго. Простите, пожалуйста. Кришна все привлекающий. Почему же тогда так много людей равнодушны к этой личности? Кришна is all attractive, and why there are so many people who are indifferent to him? Because they're attracted to Krishna's external energy. Потому что они привлекаются внешней энергией Кришны. It's also Krishna. Тоже Кришна. Krishna and his energies are the same. Кришна и его энергия одно и то же. So therefore, Krishna is all attractive. Because ultimately, whatever one is attracted to is coming from Krishna. Кришна все привлекающий, потому что к чему он не привлекался, человек берется из него. Krishna says, whatever you see in this world, is simply a spark of my splendor. Кришна же говорит, что все то, что ты видишь привлекательно в этом мире, это лишь крупица моего великолепия. That's why he describes all his opulences in the 10th chapter of Bhagavad Gita. В 10 главе он так описывает свое великолепие. Is whatever you see, it's actually me. Все то, что ты видишь, это я на самом деле. The problem is the people are attracted to it. Но люди привлекаются к этому, в этом проблема. But they don't know that it's coming from Krishna. Но они знают при этом, что это берется из Кришны. And because they're covered by Krishna's external energy, поскольку они скрыты этой внешней энергией, they're attracted by the glitter. Они привлекаются блеском материальной энергии. They're not attracted by the substance. Они привлекаются содержанием. They're attracted to the reflection. Они привлекаются отражением. Why? And that's the point that Srila Prabhupada was making right here. Об этом говорил в комментарии Шрила Прабхупада. He says, whatever we see in this world is simply a reflection of what exists in the spiritual world. Он говорит, что все то, что мы видим в этом мире, является лишь отражением того, что есть в духовном мире. We're attracted to relationships. Мы привлекаемся отношениями. Friendship. Дружбой. Loving relationships. И любовными взаимоотношениями. But these are all reflections of the real relationships. Но они все являются отражением изначальных отношений, настоящих. Whatever is here is simply a perverted reflection of what is in the spiritual world. Все, что здесь есть, и все, что мы видим здесь, является лишь отражением, искаженным отражением того, что есть в духовном мире. But in this world, people are more attracted to reflection. Но в этом мире люди больше привлекаются отражением. Rather than the source, reflection means it's coming from another source. Чем источником этих отражений, потому что отражение подразумевает некий источник. It's just like I oftentimes tell the story of how one time I was standing outside the devotee's home. Как однажды я часто рассказываю эту историю, как однажды я стоял на крыльце дома одного преданного. And the devotee had a guard dog. И у этого преданного во дворе жила сторожевая собака. And the guard dog was, I looked at him and he was running to the wall, brick wall, he was jumping at the wall. И вдруг эта собака на моих глазах стала бросаться на кирпичную стену. And he was determined to get something on the wall. И пыталась что-то укусить там на стене. But it wasn't there. Но ничего там не было. But he was so determined to get it that he was gnashing his mouth right into the wall, and he was cutting his mouth. Но собака изо всех сил бросалась на эту стену, и она разбила себе пасть в кровь. I thought the dog was crazy. Я думал, что собака просто с ума сошла. But then I looked. И потом я пригляделся. And the sun was hitting my watch. Просто солнце отражалось в моих часах. And there was a reflection on the wall, and I was moving my arm.
И когда я двигал своей рукой на стене, двигался солнечный зайчик от часов. And the dog was chasing the reflection. Эта собака бросалась на солнечный зайчик. Every time he thought he was going to get the reflection. И каждый раз собака думала, сейчас вот до него дотянулась. Nothing there. И там ничего, нечего было. Хватать. No substance. Там нет никакого содержания. It's just a reflection. Просто отражение. Reflection of coming from the sun when it's hitting my watch. Отражение солнца на часах, вот на эту темную стену. So that's what a reflection is. Вот это и есть отражение. There's the sun, and in the sun there's shadows and reflection. Есть солнце, и солнце создает тени и отражения. But both the shadows and the reflection are relative to the sun. Однако и тени, и отражения относительны по отношению к солнцу. They can't exist without the sun. Они не могут существовать без него. When the light is blocked, there's darkness. Когда солнечный свет закрывается или кто-то стоит на его пути, появляется тень. And the projection of the light into the darkness is a reflection. Отражение солнца в эту тьму или тень является отражением. So everyone is going after the reflection of this material world. Все пытаются найти отражение этого или стремятся к этому отражению в этом мире. And that's what they're attracted to. Вот этому они привлекаются. They're actually attracted to the substance. На самом деле они привлекаются сутью. But they'll think that they'll get the pleasure from the reflection. Но при этом думают, что могут получить счастье от отражения. And because they don't know anything about substance, поскольку они ничего не знают о содержании, о сути, they continue to go after the reflection. Они продолжают гоняться за этими отражениями. So Krishna is the source. He is the substance. Кришна источник, он содержание. The spiritual world is the substance. Духовный мир это содержание. The loving relations in the spiritual world is the substance. Взаимоотношения в духовном мире также являются содержанием. He's most attractive. Он самый привлекательный. But they, the materialistic person doesn't want that. They want the reflection. Материалисты не хотят к этому стремиться, они хотят отражения. So when we see a person so captivated by the reflection, и когда мы видим, что человек пленен этими отражениями, we should feel compassion. Мы должны чувствовать сострадание. Yes. Why are they not attracted to? Почему они не привлекаются к Кришне? Да, это хороший вопрос. I should try to give them Krishna. Я должен пытаться дать им Кришну. Make them see how Krishna is in this world. Я должен попытаться помочь им понять, увидеть, как Кришна управляется в этом мире. How Krishna is more attractive than anything in this world. И как Кришна наиболее привлекательный, более привлекательный, чем что-либо в этом мире. Because Krishna is eternal, and the reflections of this world are all temporary. Потому что Кришна вечен, отражение этого мира временное. It cannot satisfy the needs of the heart. Не могут удовлетворить запросы сердца. So devotee, that's how he thinks. Why aren't people attracted? Поэтому так и чувствует преданный, почему люди не привлекаются к Кришне. He thinks that I have to make them attractive. Потому что он думает, я должен помочь им привлечься. My spiritual master has given me that responsibility. И мой духовный учитель дал мне эту обязанность. To make them turn away to the perverted reflections of this world and to see the reality of Krishna. Он дал мне обязанность помочь людям отвернуться от извращенного отражения этого материального мира, повернуться к Кришне. So your question is very good. Очень хороший вопрос. It's 7:00. 7:00 уже. And we're going to have a short kirtan. Сейчас будет короткий киртан. And we're going to end here. Затем и поэтому мы на этом закончим. Thank you very much. Hare Krishna. Шрила Ниранджана Свами Махараджа ки джай. Приятно, если вы захотите вести лекции, а не раз в Махараджа, они там на столике возле выхода. Ну, это весь